Интересно узнать, как с уровня третьего луча нужно научиться рассматривать само это открытие. Давайте попробуем посмотреть на само это открытие в качестве третьего луча, луча формы, луча активного познания, того самого луча, который и является основой для проявления лунного вида жизни или лунной иерархии, которая уже освобождена от проявления здесь, но все равно еще пятая ее часть или пятая лунная иерархия имеет место здесь, в нашей реальности, и она проявляет себя через активность все того же каузального тела человека. И именно вот это каузальное тело человека выстраивает формальную человеческую личность, которая, собственно, и принимает все решения, как и правильно или неправильно нужно жить здесь людям на этой планете. Поэтому, исходя из уровня, из качества третьего луча, попробуем дать окраску, да, вот этого нашего открытия. Так вот, следствием глобального потепления и пандемии на нашей планете есть усиливающаяся активность двух сопредельных с планетарной нашей реальностью вселенных, каждый из которых инициирует на планете модификацию, с одной стороны, ее физических параметров, то есть изменение планетарной температуры, а с другой стороны биологических, то есть изменение человеческого иммунитета. И любая интерпретация всего того, что проявляет себя в промежуточной реальности без учета влияния на нее сопредельных вселенных, является ограниченной вот эта самая интерпретация и есть лишь следствие всего того, что создает все, что проявляется здесь, в нашей реальности, того, что существует вовне ее. То есть идея достаточно простая. И глобальное потепление, которое является проблемой для нынешнего человечества, и все та же пандемия, которая отнюдь не собирается отступать, они являются результатом проявления сопредельных, да, с нашей Вселенной реальности, то есть тех реальностей, которые находятся вовне и которые находятся как бы внутри, да, существования нашей, да, вот этой Вселенной реальности. И здесь нам следует, наверное, объяснить физику, да, всего того процесса, как это все происходит, каким образом вот этот самый звук влияет на то же самое глобальное потепление, и как все тот же свет проявляет активность пандемии, которая, понятное дело, еще не собирается отступать. Начнем со звука. Так вот, любой звук, если быть очень внимательным и понаблюдать со стороны, он является результатом соприкосновения одного вида материи или одной вида формы с другим видом формы. То есть, когда две формы соприкасаются друг с другом под определенным давлением, то начинает появляться звук. Звук, понятное дело, есть следствие того, что в процессе вот этого соприкосновения одной материи или одной формы с другой формой происходит как бы давление на ту границу, которую мы называли как «не приступи кольцо» или «не приступи порог», это нижняя граница, разделяющая нашу Вселенную с внутренней, да, Вселенной. И уже после вот этого соприкосновения и давления на вот этот «не приступи порог» и происходит выделение из внутренней реальности субстанции, и вот это выделение самой субстанции сопровождается звуком. То есть звук есть следствие выделения из внутренней Вселенной субстанции, или энергии третьего лучевого типа, и это, соответственно,
проявление самой субстанции сопровождается звуком, и звук есть не что иное, как следствие появления все той же субстанции. Звук есть следствие проявления определенного рода третьелучевых энергий. И таким образом, когда происходит давление, да, одной материи или одной формы на другую форму, на другую материальную форму, происходит извлечение из сопредельной реальности дополнительной субстанции, которая начинает существовать здесь, в нашей, да, Вселенной. И эта субстанция для этой нашей Вселенной является инородной. И ее задача, по большому счету, войти в состояние нашей Вселенной или нашей второй Солнечной системы, то есть перейти из третьелучевое во второлучевое состояние, но для вот этого перехода необходимо определенное действие со стороны человека. Именно человек осуществляет перевод вот этой третьелучевой субстанции во второлучевую энергию. Если человек не осуществляет этого перевода, то эта субстанция так и остается существовать в качестве энергии третьего луча или все той же субстанции. Она привлекает себе темную материю, которая также является все той же субстанцией, но исходящей уже из внешних каких-то существований в нашей Вселенной. И когда эта темная материя скапливается у границы с этой нашей реальности, то есть с той границы, которая называется «не приступи кольцо», она инициирует уже внутри этой нашей Вселенной все те процессы, которые смогли бы уже изъять избыточное количество темной материи из этой нашей реальности. Как вы понимаете, вот эта темная материя привлекается субстанцией, а звуки возникают после того, когда происходит давление одной материи на другую, то есть одной формы на другую форму. Все достаточно просто. Поэтому вся наша нынешняя цивилизация – это цивилизация по изготовлению шума. Этот шум является не более чем как сопровождением все того же существования инородной для нашей реальности субстанции. И эта субстанция требует своего освобождения за счет либо трансмутации, то есть горения, либо за счет того, что мы называем как преобразование третьелучевой энергии во второлучевую энергию. Человеческая активность не проявляется в области преобразования, и поэтому этой субстанции с привлеченной темной материей ничего не остается делать, как просто инициировать из реалий внешней Вселенной те воздействия, которые смогли бы ее трансмутировать или преобразовать обратно в те виды энергии субстанциального типа, да, которые могли бы проникнуть в субматериальный мир. Все гораздо проще. Что мы наблюдаем? Цивилизация шумит. Машины, которые ездят по улицам, шумят. Человек, который осуществляет постоянно какие-то действия, он постоянно шумит. Когда он даже говорит, он тоже шумит. И при этом его говорение тоже отличается по качеству от тех говорений, которые произносят абсолютно разные люди. То есть эмогенты, да, люди просто, они выдают примитивное звучание на формальных звуков, а уже интеллигенты, они уже стараются привести вот это вот звучание на более высоких вибрациях. И вот эти вот звучания абсолютно разные по своим вибрациям, по своим качествам, и поэтому они по-разному начинают распределяться во всей нашей Вселенной. Поэтому народ, те вот самые люди, да, эмогенты, они в основном являются теми самыми источниками будущей температуры, которая и появляется в результате необходимости обратно удалить эту материю, которая была выделена из субстанциального мира. Все очень просто и гораздо легко понимается, если у человека есть ясновидение, если у него есть свет в голове, то есть если у него проявленная душа, и тогда ему процессы глобального потепления и его причины этого глобального потепления полностью ясны. Если у него этого нет, то, конечно же, он верит в то, что
процессе все той же активности цивилизации начинают выделяться вот эти парниковые газы различного, которые создают парниковый эффект и так далее и тому подобное. То есть теорий достаточно много, и все они абсолютно неверны. Все они есть следствие основного базового понимания того, что является причиной глобального потепления. Шум и только шум. А шум появляется за счет активности самой цивилизации. Помните, когда вот эта пандемия наступила и резко упали цены на нефть, ну, понятное дело, спрос на нефть упал, то страны ОПЕК между собой никак не могли договориться, насколько снизить вот эту самую добычу нефти, чтобы эти цены совсем не рухнули. И они между собой спорили, договаривались и пытались обмануть одна другую страну, понимая, что мир капитала – это мир обмана. С одной стороны, вот так мы видим. Помним Грету Тунберг, которая таким же образом выступала и кричала, что да, необходимо нашей цивилизации снизить активность. Ну, Грету Тунберг показали всем. Половина интеллигенции сказала, что она дура юная, которая ничего не понимает в жизни. Вторая часть интеллигенции сказала, где-то есть зерно истины, но как это зерно выявить, мы не знаем. И вот эти два вида интеллигенции, да, вот та, которая называла ее дурой, и та, которая называла ее активным борцом за будущее человечества, они между собой абсолютно не спорили. Просто каждый из них выдал свой взгляд на жизнь. Так вот, после этой Греты Тунберг и наступила пандемия, которая утихомирила, по большому счету, всю ту цивилизацию. И теперь уже мир капитала не думал, как кого обмануть, поскольку на весь этот мир капитала заложились одни и те же правила, которые были выданы из Всемирной организации здравоохранения. Локдаун, изоляция, снижение любой производственной активности. Что в принципе и привело к определенному уравновешиванию, неких состояний. Но вместе с тем, как вы понимаете, пандемия есть тоже результат активности двух вселенных. И как тоже вы должны понимать, что она есть не что иное, как то же самое видоизменение субстанции и материализация вот этой третьей лучевой субстанции, в виде все того же вируса. И этот вирус производится самим же человеком, не летучими мышами, а человеком. Не иначе. Он размножается в человеке, он производится человеком и распространяется человеком. Это все есть результат все той же активности человека в реалиях третьего луча. То есть в реалиях все тех же форм. И если мы заметим, то и уже заметили, то сама эта пандемия, ее волны, они полностью синхронизированы со вспышками на Солнце или с теми магнитными бурями, которые являются следствиями этих самых вспышек. То есть та магнитная энергия, которая идет вместе с магнитной бурей, которая проявляет себя на уровне ментальности, она и является ничем иным, как инициатором для того, чтобы из выделяемой человеческой активной жизни, активности субстанции могли создаваться и, собственно, вирус или коронавирус тот же самый. И в результате этого ни одному ученому еще даже не пришло в голову найти это соответствие между вспышками на Солнце, магнитными бурями и с активностью все той же пандемии. Как вы понимаете, и если вы внимательно изучите этот вопрос, то вы увидите, что связь полная, стопроцентная. То есть внешняя Вселенная, которая сопряжена с нашей рядом через наше светило, через Солнце, уже влияет на нашу Вселенную промежуточную через вот эти вот магнитные бури, и которые и участвуют в создании все той же пандемии. И пандемия является ничем иным, как неким подспорьем для человечества, для того, чтобы снизить его цивилизационную активность. То есть, попытка найти причину глобального потепления
без принятия концепции мультиреальности и самого открытия, обречено на провал. Абсолютно верно. Если сегодня ученые дальше будут продолжать и предлагать различного рода теории, да, для того, чтобы объяснить, почему у нас есть пандемия на Земле и почему у нас есть глобальное потепление, и это пока что не конечные, да, фазы воздействия внешних вселенных на нашу вот эту промежуточную вселенную, мы говорим вот солнечной, да, иерархии и лунной иерархии на вот это наше земное существование, до тех пор, пока ученые не поймут истинных причин глобального потепления и все той же пандемии, то это бедствие на Земле будет и дальше продолжаться, и к нему еще будут присовокупляться дополнительные бедствия, которые принесут для всего того же человечества очередные новые и новые проблемы. Поэтому, как вы понимаете, и от глобального потепления, и от пандемии, и от грядущих, да, бедствий, которые ждут человечества, можно избавиться одним единственным способом: признать суть этого открытия, которое мы сделали, и понять, как на основе него нужно построить уже новую модель цивилизации, совместив ее с культурой, чтобы вот эта новая модель уже не создавала избыточного количества темной материи, а сама культура человечества смогла быть направлена на то, чтобы вот извлекаемая из субстанциальной реальности та же самая субстанция могла бы уже преобразовываться в полном своем объеме уже во второлучевого вида энергии. А как быть с пандемией? Она не есть результат коронавируса? Да, мы уже объяснили, что коронавирус, вот этот вот SARS-CoV-2, ни в коей мере не является причиной этой самой пандемии. Он есть не что иное, как объяснение появления этой самой пандемии, но у этого же коронавируса есть еще другая причина, и мы объяснили вот эту самую причину. Она, опять же, связана с третьелучевой активностью человека или цивилизационной активностью. Заметьте, что болеют коронавирусом, атипичная пневмония, в основном те, которые углублены своими мыслями в жизнь цивилизации. Те же люди, скажем, человеки, у которых уже проявлена душа, они имеют уже по определению иммунитет, который и защищает их от образованию в них же коронавируса, от привлечения этого же коронавируса извне, и опять же дают возможность этому коронавирусу, если он вдруг случайно проник в организм этого человека, у которого есть уже душа, удаляться, то есть разлагаться, уничтожаться. Он перестает существовать, этот самый коронавирус, в человеке, у которого есть иммунитет. Поэтому понимаем, да, что отношение к пандемии должно быть тоже четко, конкретно проявлено с уровня понимания сути того открытия, которое мы вам предоставляем. То есть с того, что и сама эта пандемия есть результат активного влияния на нашу Вселенную или на реальное существование человека, который, начинает ту вообще глобальную Вселенную, которая его окружает, каким-то образом неправильно трансформировать. То есть эта реальность становится для него, для этого человека и для человечества неверной, неправильной. И в результате этого эта реальность и начинает бороться с теми же причинами, которые делают ее неверной и неправильной. Другими словами, все предположения ученых и других лунных мыслителей относительно того, как развиваться цивилизации в ближайшем будущем без принятия концептуального открытия, являются шарлатанством. Абсолютно верно. Вся деятельность нынешней интеллигенции является ничем иным, как шарлатанством. То есть все ученые шарлатаны, безусловно. Все они существуют в ограничении своей собственной личности. Каждый из них
присутствуя в своем микрокосме, не видя макро и не понимая, что такое макрокосмос, они, соответственно, и выдают свои какие-то ограниченные взгляды на причину появления глобального потепления и пандемии. То есть это обычного рода шарлатанство за счет того, что они используют, пока что недоразвитый ум людей, эмагентов, которые не понимают, что им рассказывают и почему так все происходит, но они вынуждены верить все тем же ученым, потому что знают, что те же самые ученые советуют, как действовать той же самой власти, которая управляет, опять же, этим же народом. То есть все так замешано внутри нашей цивилизации, что народу деваться некуда. Он вынужден верить в тот обман и в тот бред, который ему преподносит все та же власть, ссылаясь на всю ту же интеллигенцию. А вся та же интеллигенция является ничем иным, как обычными лжецами. По природе своей они вынуждены быть ими, поскольку они являются недоразвитыми, поскольку их ум еще не смог выйти за пределы их ограничения каузального тела, их ум пребывает в их же личности и пользуется ограниченным набором знаний, которые доступны этой самой личности. Если бы этот ум вышел в пределы существования человеческой души, то эти знания были бы совершенно иного толка, иного порядка, и тогда бы эти знания могли бы точно и четко дать понимание причины возникновения и глобального потепления, и все той же пандемии. И вместе с тем не дать возможности проявиться уже в нынешней цивилизации другим разрушительным, деструктивным проявлениям, которые обязаны будут все равно возникнуть, если человечество не примет за основу или за базис своего существования то открытие, которое мы этому человечеству и предлагаем.